Здравствуйте, это Актер ТВ, и мы его ведущие Анастасия Черткова, Ксения Семеновская и Варя Ткачева. Что здесь происходит, девчонки? Сейчас мы находимся на костре. Здесь находятся все наши родители. Сегодня мы будем праздновать дни рождения многих наших детей. Например, Ксюни Семеновской даже. У нас очень будет много сегодня веселья и праздников. Например, мы будем играть в многие игры. К нам приехали даже с собачками. Пойдемте снова посмотрим, что у нас на столе есть. Пойдемте. Начнем с этого. Тут у нас очень спелые фруктики. Надеюсь, они спелые. Да. Давайте колбаса. Можно я отцом? Тут у нас почти одни фрукты, но есть и рыбы. Рыбы, колбаса, что тут еще? Всякие вот эти, как их называют? Котлеты. Котлеты и все, что нужно для жизни. Все, что нужно для меня. Так. Теперь я передаю слово Варе. Варя, следующий стол, это родительский, пойдем. Родительский стол. Родительский вот туда, под зонтики. Так, рассказывайте. Сосиски. Что мы делаем? Берем вот такую палку. Сейчас шпажку. Берем шпажку. Накалываем на нее сосиску. Идем ее жарить. Я вижу уже супер. Конечно, можно кетчуп, баклажаны, то есть все, что находится, это можно есть и пожарить. Дальше идем к сладкому детскому столу. Не делаем этого пока что, потому что это следующий этап. Ксюнь, положи, пожалуйста. А вот это наш детский сладкий стол. Здесь стоит замечательный торт. Для какого-то из наших самых замечательных. А это сладкий стол. Здесь стоит замечательный торт для какого-нибудь нашего именинника. Здесь множество всего. Здесь есть и фрукты, и сладости. Нам есть очень много. Очень все вкусно. А вот там находится тот костер, за которым сегодня пройдет почти наш весь вечер. Сейчас я этот сладкий стол сниму. Так. Ни начала, ни конца. Да, это Артему. 13 лет. Такая замечательная поляна. Идем дальше, идем к родительскому столу. Пойдемте. Здравствуйте. Да. Улыбаемся и машем. Пойдемте к родителям. А у нас палатки. Там родительский стол. Нет, не будут. Зачем палатки? Нам не нужны просто. Мы с Варей будут палатки. Так, смотрите. Нет, не будет. Итак, кто-то сглашил палатки. Родители все сидят в доме. Смотрите. Я огурцы. Для родителей была Ну, посмотрите, блин, какие помидоры. Я таких никогда в жизни не видела. сыр, сало, сыры всех сортов. Да, и персики. И тут план. Эй, не закачивайте так человека, чтобы он остался живым. Это зло. Тут много еды. И главное, тут очень вкусный хлеб, я знаю. Илья, мы здесь в футбол не играем, вот туда, на ту поляну. Все игры мы проводим на той поляне. Да. А чего вы меня спрашиваете? Подходите. Пир-то начался? Да. А это... Я пошла кушать. Да. Давай, Варя, иди кушать. А ты куда пошла? Ты куда пошла? Ты тоже кушать пошла? Дети, сладкий стол! Вы их тут не кормили, я так смотрю? Да, мы их голодом морили. Детям там вот котлетки. Несите, ребята. И даже самовар. Даже тульский самовар. Ой, что-то надо придумать. С 1812 года снимали самовар. Сюда, Виктор. Видите, он снимает пока. Вот. Гудит, шумит, кипит. Класс. А там заварочка. Иван-чая. Заварили. Все, я первый на очереди. Сейчас. А давайте вот сейчас. Виктор, дайте кружечку.
Быстренько, раз. Это заварочка. Оба-на. И сюда. Вот это жизнь. Это да. Welcome. Welcome, Владимир. Ой, спасибо огромное. Наши едут. Бодрячок, чуешь, бодрячок. Да. Ирина, я к тебе главное. Чай? Попробуй, это Иван-чай. Наши дети Ребята, сегодня замечательный праздник Петра и Февронии, День семьи, любви и верности. И поэтому, вот мы, во-первых, всех поздравляем с этим праздником. Смотрите, и вот сегодня все семьи, ребята, все мамы, папы, все близкие, родные приготовили для вас стол. Даже кого нет, не огорчайтесь, все вот это все для вас сегодня. Вот дружным коллективом родителей, да, все организовали вам. Будут еще шашлыки, будут сосиски, будут сладости. Так что вы вот это голодные не останетесь. А вот они и наши коники. Кормить надо! Кормить рабочую силу! А говорили лошадь. Молодцы, давайте проходите к столу, мальчики. К столу, Даня. Скажите мне, пожалуйста, вы же первый раз в лагере? Да. Без лишних эмоций. Как? Вообще офигенно. Без эмоций. Вообще офигенно. И я хочу вам сказать, что лагерь... слов просто. Да, и то, что просто. Пойдем к нам. Да, я это отдыхается прям очень хорошо. И это танцуется! Ой, я тоже хочу. Давай. Я выиграла. Давай, кидай мне, Гарри. Наташ, давай! Наташа, блин. Ладно, я отсюда пуляю. Варя, лови, сейчас я тебя брошу. Наташа, мне страшно. Наташа, не двигай. Сюда. Лялики, лялики, лялики-моталики, лялики-лялики. Смотри, какие мы мокренькие. Да, смотри, какие мы мокренькие. Зайчик. А теперь меня. Да, ну ты уже ой, извини. Не смешно. Ай, мой господи. А то Вова не смешно шутит. Хорошо. Пойдем, Маш. Хорошо. Я расскажу вам историю про девочку Чупа-Чупс. Где София? Где Мими? Давайте искать Мими. А давайте на Софи спрячем. Мамуля, привет! И... Что ты говоришь? Покажи. Кто-нибудь пойдите с той стороны. Можно потёток? Они, идите с той стороны. Они.
привет своей маме, своему папе и своей собачке Рике. Передаю свой привет маме, папе и своей собачке Вольтик. А я передаю привет своей маме, папе и кошечке Нарцисс. Великолепный костер, мне очень нравится, это просто все классно. Первый раз в таком костре, не последний, потому что великолепно. Ничего себе они там гоняют. Вот я тоже говорю, что Скажи что-нибудь про ночной костер. Ночью мы разжилась. Уже было большого Ну, потом еще такая замечательная. Тут еще кто-то. Конкуренты. один $90. А еще мы выпили. Нет, не пили. Ребята. меняем. Меняйте, Настя. Меняйте. Меняй движение, Тём, поехал. Настя, давайте меняем движение. Да? Марьяна, меняй. Конечно, выходит. По-моему, конечно, выходит. У меня зато получается, что я хотела. Поехали. Сережа, меня заснимай. Максим. Привет, Сережа. Не обращай внимания. Давай. Вера. Маша. Маша. Марусь, давай. Рита. Настя. Давай, Настя. Yo te conozco, va a ganar algo lo falso, que se muevan para el lado. Они. Блин, это, как его? Сцена 1-1, камера. Добрый день. Сцена 1-1, кадр 1, один. Роли! Ура, ура, ура! Нет, надо делать так. Нет, надо. Сцена 1, кадр 1, дубль 1. На, Алина. Дамы и господа, новое движение из хип-хопа. Ой. Ой. Да, да, Надо следить за мячом. Давай быстрее. Давай. Ты что? Хотите, чтобы играли. Я рюкзак уберу. Так, стойте. Все. Давай. Началось! Иди-ка, Чего? Ха-ха. Собачка кис-кис, птичка гав. Давай. Всем привет. Горяченько еще. Маш, Маня, тебя Настя зовет.
Ребята, я с вами буду в мафию. В мафию. Классно? Классно? Это же просто. Капец, это просто. Это если вот так вот сделать немного. Смотри, смотри. Это же можно грудь обжечь. Классно, да? Он уже где-то много это делает. И в прошлом году было, помнишь, Катя? У меня это же страшно. Да. Она вот, когда вот это вот делала около груди, Арин, она вот это вот, она могла бы себе спалить. Все, вот так. Реально, у меня вот что. Как она красивая. Вот прям. Держи за ручку, ладно. Ходи со мной. Мерцает газ, все. Я еще не знаю, но эмоции, дети еще не скрывают. Все это все. Я завтра же вам покажу на новости. Не надо, моя. Ты не видела? Да ладно. Моя рука. Ну тогда ладно. Я тоже не видела никого. Да? Я в первый раз видела в лет 5. Сейчас будет. Мне смешно. Мне кажется, классно. Я пошла, извините. А где мой Макс? Вообще я даже не вижу. Макс приехал. Забудьте, Ирина Петровна. Забудьте. Отдохните. Катя сейчас будет искать. Я так белая палка. Это да? Я тут ходила. Настя Андреевна. Да. А и в цирке они работают? Да.
Просто увлечение. Здесь только мама. Просто увлечение. У меня увлечение только ради проблемы и iPhone. Нет. Только иногда, когда дело вообще. Это больно. Нормально, хороший день на дне. Нормально. Скажи, знаешь, общайтесь, говорите мои телефоны. Офигенно. Не повезло. Чуть не такой, что подойдет. Пока-пока. Мурому спасибо! До свидания! До свидания! Спасибо! Спасибо, ребят! Чего завтра плакать? Чего завтра плакать? Да? Ты поцелуй. Андрюха, Ваня, братья. Ты знаешь, у кого палочки такие цветные, светящиеся? Косой. Сам ты хранишь. Браслет светящий. Не понял, где она. Там. Я попал. Я же не косой. Боровицкая под кайфом. Да не, я говорю, да небо. Ох ты, господи. Ребята, выучите движения! Я знаю, что будет. А мы будем делать флешмоб.
Идем уже. Парах мы что делали? А вот там круг! Пошли по кругу! Shake them. Мужицкий дождь, давай. Блин, он меньше Колесо быстрее. Еще одну щечку. Чё? Колесо в городе движется. Что на мясо косишься? Ну ты скажи, как ко мне относишься? А вчера ты ушла с Альфом и Трезором. Я всю ночь проскулил под твоим забором. Хочешь миску к ближней, что ты на мясо косишься? Ты скажи, ну как ко мне относишься? Только ты так и знай, если бы не будка, я с тобой под луной не вынес бы минутки. Низко полежи, что на мясо косишь? Ну ты скажи, ну как ко мне относишься? На суку сидит ворон и сосет своя нога. А зачем сосет нога? У него судьба такой. Орай-да-рай-да, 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 оп-ца-ца. Орай-да-рай-да, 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 гогия. На суку сидит ворон и сосет своя нога. Подлетел другой ворон, настучал по головам. Орай-да-рай-да, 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 оп-ца-ца. Орай-да-рай-да, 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 гогия. На суку сидит ворон и сосет своя нога, а под ним лежит ворон с поломатым голова. Орай-да-рай-да, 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 оп-ца-ца. Орай-да-рай-да, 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 гогия. Если от тебя жена ушел, а потом опять пришел, и ты ее не застрелил, ты не мужчина, ты не грузин. Орай-да-рай-да, орай-да-райда, орай-да-райда, оп-ца-ца. Орай-да-райда, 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 гогия. На Кавказе есть гора, самая высокая, а под ней течет река, самая глубокая. По горе скачет джигит, а в зубах кинжал держит, а внизу народ кричит: «Ой, какая молодец!» Орай-да-райда,